То, что светится, естественно, это вот это наш вот этот вот сыр. Ну и то, из-за чего весь сыр-бор. То, что открылось. Ну а сам элемент видно, что он живой, то есть коррозии нету, все в порядке. Я сейчас все эту тут гадость очищу, мы его отпесочим и можно будет заваривать.
Thank